Компартии проголосует за создание этой специальной комиссии. Другой вопрос для нас сегодня с вами принципиально имеет значение. А каковы результаты будут работы этой комиссии? Я сегодня утверждаю, результатов никаких не будет. И понятно, с какой целью все это делается. Я напоминаю вам, что ранее мы создавали ни одну комиссию по подобным фактам и ни одного доклада, который бы привел к тому, что вино совершение тех или иных антизаконных действий, привлекались к ответственности за всю историю независимой Украины нет. Поэтому я и предлагаю сегодня под иным, другим углом зрения посмотреть на суть происходящего. Почему все это имеет место сегодня у нас в Украине? Потому что ведут борьбу между собой представители одного и того же класса крупного капитала. Только между ними сегодня заключается в том, что одни находятся при власти, а вторые так называемой оппозиции. И ничего другого здесь нет. Интересов простых тружеников народа Украины, а тем более государственных интересов, здесь нет. Здесь идет борьба за передел и владение конкретно должностями дает возможность владеть той или иной собственностью. Кто заявляет о справедливости и борьбе за справедливость? заявляют те, а я к вам, дорогие граждане Украины, обращаюсь, заявляют те, кто ежегодно на Святой День Победы избивает ветерана, кто пролил кровь в годы Великой Отечественной войны, кто освобождал Украину и народы Европы от фашизма, они не допускают, чтобы страна чествовала этого победителя и избивают ветерана. И эти люди заявляют сегодня о том, что они хотят добиться справедливости. Второе. В борьбе на митингах с помощью ломов и ножей. Я удивляюсь тогда, почему милиция, тех, которые ножами оперировали и показывали эти кадры, до сих пор не арестовала. Когда ломами действовали и ножами, а не в дискуссии, в споре пытались отстоять свою позицию. Поэтому я еще раз хочу обратить внимание, кто сегодня ведет борьбу за справедливость. Те, кто расколол Украину. Уважаемые коллеги, я еще раз хочу вас от имени партии предупредить. Раскололи Украину по языковому принципу. Раскололи Украину по этническому принципу. Залезли в святую святых на национального народа в религиозный вопрос. И именно там раскалывает народ Украины. Это политические мерзавцы только так действуют. Вот поэтому фракция коммунистов. С одной стороны мы заявляем, что мы проголосуем, а с другой стороны предупреждаем, что это решение ничего не даст, потому что идет борьба за власть, а не за будущее народа Украины. Спасибо.